Привет всем! Давайте посмотрим дальше наши модельки. То есть вот ручка Nuevo SNNP. Я вам уже раньше показывал Nuevo цвета, в цвете AB. А это та же ручка, только в цвете SNNP. Тоже ручка на квадратном основании. Я вам ее открою, покажу, что она собой представляет. Вот она такая ручка. Здесь не глянец идет, а мат вот, то есть она матовая ручка. Ну, вот такая вот. Тоже тяжелая. Интересная модель. Одна из новых моделей, повторюсь. Спросом пользуется очень хорошо, поэтому вот, работает хорошо на пружинке. Так. Вторую половинку тоже откроем, посмотрим. Вот вторая половинка идет. Тот же принцип, то же самое. Вот она. Так, какие фиксаторы и накладочки под евроцилиндр к этой ручке идут? Сейчас я вам покажу. Так, накладочка под евроцилиндр. Вот наша накладочка. Один в один. Шайба совпадает один в один с шайбой ручки вот такая вот и фиксатор значит фиксатор вот эта внутренняя часть у нас идет то есть при поворачивании закрывается ну это все с работа механизма и вот наружная часть под монетку вот такая вот Все, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, продолжаем.